Сегодня мы будем говорить, кто знает о чем? О качествах духовного руководителя. Вы хотите быть руководителем церкви, дела духовных. Необходимо иметь кое-какие качества, которые существенно должны отличаться от качества мира сего, которые должны быть лучше, чем качества мира сего. Качества, которые не измеряются человеческим взглядом или стандартом. Качества, которые измеряются только Словом Божьим и Духом Святым. То есть Бог есть наш стандарт, и на него мы должны быть похожи. На его мы должны подражать. Мы не имеем права подражать даже человека. Да, вы скажете, что апостол Павел сказал, подражайте меня или следуйте за мной, как я слежу за Христом. Да, видите, что он сначала следует за Христом. Вы не имеете права следовать за кем-то, который не идет за Христом. Но когда человек ходит за Христом, тогда вы сможете спокойным сердцем, аллилуйя, следовать за этим человеком. Потому что этот человек, вы убеждены, что он ходит за Христом, и он исполняет его волю. Аллилуйя. Но если человек говорит одно и делает другое, если человек не является искренним примером жизни Христовой, то вам лучше просто по-прямому следовать за Христом. Но это легче всем нам. Аминь. Вы видите, мы не обязаны следовать за человеком каким-то конкретным. Вы не обязаны следовать за мною. Вы просто обязаны следовать за видением Божьим, которое Он дает церковь. Не за мною, мы все следуем за Иисусом. Видите, если вы будете следовать за мной, и я заблуждаюсь, это значит, вы все будете заблуждаться сразу. Но если мы все будем следовать за Христом, то даже если я уйду с дороги, вы все еще продолжаете следовать за Христом. Аллилуйя. Видите, нам надо следовать за Христом. Вы говорите, что но если каждый будет ходить и следовать за Христом, как Он учит. Ведь нам сами сказали, что мы все должны быть под одним руководством, под одним видением. Да, это под одним видением, под одним откровением, под одним видением, которое Бог дал церковь. Видите, Бог образует свою церковь, это Бог строит свою церковь. И каждая церковь, которую Господь заседает, эта церковь должна иметь откровение, на котором она строится. То есть слово откровения, и это слово, ради этого откровения, Бог собирает нас все вместе, чтобы мы все могли ходить за этим откровением, чтобы мы все могли следовать и работать за исполнением этого откровения, чтобы мы все могли окружать, строиться себя вокруг этого ведение и поддерживали это ведение, чтобы мы могли добить то, чему Господь нас всех призывает. То есть мы не следуем за человека, который вводит это, который носит это ведение. Он носит, он наш лидер, но мы следуем по идее за то, что он носит. Если у него не будет этого ведения, мы не можем следовать за ним. Иногда может поменяться руководство в церкви. Или кто-то другой будет стоять там, но вы должны видеть, что ведение остается то же самое. И вы следуете за этим человеком. Аллилуйя. Может быть, за новым человеком, за новой плоти и крови, но за одним и тем же откровением, которое идет прямо с неба. Аллилуйя. Мы благодарны Господу, что у нас есть церковь, которая строится на основании Слова Божия. Мы уже говорили об этом, что церковь не строится по человеческому убеждению или мнению, или умозаключению. Церковь строится по слову откровения, на слове откровения. Аллилуйя. И вы уже слышали на первый урок, какое слово Бог дал нашей церкви. Что за слово откровения, которое Бог дал нашей церкви. Вы знаете, какое задание, какие видения у нас есть, мы будем двигаться в этом. Когда у нас есть видение, мы можем идти все в одно направление. Никто не говорит, у меня есть вот такое видение. А пастор говорит, не, у меня есть такое. А третий приходит и говорит, не, у меня есть такое видение. Это не разбериха. Но Слово Божье говорит, в церкви Божьей должна быть все в порядке и чина. Аллилуйя. А потом мы говорили в прошлый раз о сущности духовного руководства, что это принципы значит. И почему необходимо духовное руководство? Мы говорим для разных других причин о том, что это самая главная причина для того, чтобы устроять тело Христа до того, как мы достигнем полного возраста Христа. То есть строить Иисуса Христа в нас, в каждого верующего. То есть это задача лидеров церкви, чтобы мы построили Иисуса. Вы слушаете это слово внимательно? Чтобы мы построили Иисуса в каждом человеке. Чтобы мы построили Иисуса. Чтобы мы построили Иисуса
w każdym człowieku. My wykonaliśmy skazać, jak to pastorom Jezusa. Jezus żywił w moim sercu. Da on żywił tam duchowno. No jego charakter, обладаешь ли ты его характером или нет? Ты живешь своим характером, но ты должен стать как Иисус. Видите, в чем дело? Поэтому мы, как лидеры, наблюдаем за людьми, не чтобы критиковать их, не чтобы находить слабые стороны их жизни, а чтобы видеть, что да, у них это недостаток есть, и поправлять их. И видеть, что строится характер, строится качество Иисуса в них. Аллилуйя. И мы тоже хотим быть такими людьми. Аминь. Мы хотим быть такими людьми, которые строят Иисуса друг друга. Мы не являемся критиками кинотеатра или кинокритиками или церковной критики. Мы являемся строителями Иисуса людей. Аллилуйя. Мы говорили о принципах, каким образом это делается. Мы говорили о том, что ты не можешь быть таким, если ты тоже не будешь иметь какие-то принципы, которые руководят тобой. Вы можете слушать лекции или посмотреть ваши конспекты еще раз. Теперь мы будем говорить о вас лично, о таких качествах, которые у вас должны быть, как лидер. Слушайте, я еще раз повторяю, что никто не будет руководителем в этой церкви, если не пройдет эти курсы. Это важно. Это важно. Аллилуйя. Качество духовного руководителя. Мы сказали, откройте Бытие, да? 1:12. Первая часть этого стиха особенно. Библия говорит, и произвела земля зелень, траву, сеющую семя по роду ее, и дерева, приносящие плод, в котором семя его по роду его. И увидел Бог, что это хорошо. Я, чтобы вы заметили какую-то истину здесь, Библия говорит, и произвела земля зелень, траву. Вы знаете, конечно, что мы читаем книгу Бытие. Аллилуйя. Видите, это есть книга начала. Если мы хотим знать о Боге что-нибудь, и вообще все то, что вы можете знать о Боге, основные вещи, которые вы можете раскрыть себе о Боге, вы можете очень быстро раскрыть себя именно в Бытие. Потому что вначале содержится в себе, ну, это как содержание всего, то, что последует. И здесь Библия говорит, что сначала Бог произвел земли, зелень и траву, но потом говорится, сеющие семя по роду ей. То есть, Бог производил все через одного источника. А потом он говорит, что каждый источник производил вещи именно по его роду. Заметьте себе это. То есть он, может быть, у Иисуса было только по одному плоду, или по одной семье, можно так сказать. То есть ему не надо было много это сеять. Он знает, что каждая семья, одно семя ему хватает, чтобы распределить это и распространить это по всему миру. Потому что у него есть принцип духовный, который как раз именно тут входит в действие. Это принцип нашего бытия. И поэтому мы смотрим этот принцип сегодня. Если Господь хочет, чтобы было зелень, Бог имеет какое-то семя, источник этого семя. И Он положил. Видите, если бы Бог это не говорил, так бы не случилось. Но Бог установил с самого первого дня, чтобы каждое семя, чтобы каждый плод, чтобы каждое зерно производило по их роду. Бог приказал семям. Видите, сегодня это уже не сюрприз для нас. Сегодня это, само собой разумеется, правда? Но был день, когда это все началось. Здесь. Это все началось здесь, в 12 стихе 1 главы Бытия. Когда Бог взял это семя, он бы мог их просто положил там, они бы не произвели бы ничего. Здесь. Они бы не произвели ничего. Они бы одно из какой-то семья или какое-то зерно бы превратило в другое. Какую-то траву или в какой-то другой зелень. Одно какое-то семья могла бы превратиться в другое и так далее. Но потому что Бог дал такой приказ, потому что так Бог с самого начала установил, поэтому мы это имеем сейчас без проблем, как будто это само собой разумеется. Но Бог вначале так положил и говорит, сеющие семя по роду их. А каждая семья должна быть по роду. По роду. Не забудьте это
Это слово. И дерево, приносящее плод, в котором семя его породу его. Это не просто касается дерева, это касается тоже зелень и так далее. Бог установил, чтобы каждая вещь, каждая трава, каждое дерево произвело вещи по роду своему. Я вам скажу, это было так в отношении всего, все, что Бог создал. Не только в отношении зелени, не только в отношении деревьев, но это было в отношении всего. И это есть важный духовный принцип, который действует и сегодня. И я тебе скажу, это действует в твоей жизни. Я вам скажу, это действует в вашей жизни, в моей жизни и в вашей жизни. Это действует. Каждая вещь производит по роду своему. По роду своему. По роду своему. Поэтому я очень озабочен, чтобы в этой церкви, чтобы род был хороший, чтобы мы производили по роду своему. Вы здесь? Чтобы мы производили по роду своему. Чтобы мы производили по роду своему. И поэтому я повторяю несколько раз уже сегодня, что никто не будет лидером в этой церкви, если не пройдет эти курсы. Я хочу быть уверен, что то, что у меня есть внутри, было вложено в вас. Вы здесь? Мы хотим, чтобы каждый, как семья, в этом случае считается, что как пастор, от него идет это, да? То, что у него внутри, нужно идти к остальным людям. А потом то, что у вас внутри, передается также люди, которые под вами. Поэтому мы хотим, чтобы дерево и все то, что мы будем выращивать в этой церкви, чтобы церковь имел один источник, и чтобы мы все двигались одним духом. Это было бы чудесно, правда? Это было бы чудесно. Это было бы чудесно. И поэтому мы сегодня будем рассматривать эту тему. Качества. Какие у нас должны быть качества? Это будет стыдно для вас или для меня, допустим, если поймут кого-то из нас, из лидеров церкви, магазины в Суме, что он украл там радиомагнитофон или видеомагнитофон. И привели его в церковь. И говорили, что вот он говорит, что он ходит к вам в церковь. И вы все знаете его. Он даже может быть по телевизору, здесь на сцене считает что-то. И говорит, что ох ты, украл видеомагнитофон в магазине. Ты что? Это был бы позор, правда? А почему это позор? Потому что мы это не ищем. Потому что это не исходит от нас. Видите? Это чужой зелень. Это чужой плод. Это плод, который мы производим здесь, отличается от того. У нас другой плод. Поэтому мы хотим, чтобы все мы и все члены нашей церкви имели общие плода, общие результаты, общие произведения, производства. Здесь мы, каждый плод, каждое дерево, каждая вещь должна производить по роду своему. Отклонение здесь не хотим. Аминь. Поэтому мы должны делать свое дело. Видите, автоматически само по себе это не всегда получается так. Нужно учить, нужно передать то, что у нас есть в вас. Видите, есть некоторые родители, которые имеют непослушные дети. Очень часто, большинство случаев, это потому, что они такие тоже были в молодости. Они тоже были такие в молодости. Поэтому их дети тоже подражают. Но есть исключения. Есть некоторые случаи, когда родители благородные люди, очень хорошие люди, но дети странные или непослушные. Почему это происходит так? Потому что родители не успели посеять в их детей то, что у них есть внутри. Видите, пастор может быть хорошим пастором. Но если он не успевает, или лидер может быть хороший лидер, вы можете быть хорошим лидером, и вы говорите, что в моем домашней группе, или в моей церкви все плохие, все бунтуют против меня, все от меня уходят, я не знаю, в чем дело. Все равно вы виноваты. И я вам скажу, почему вы виноваты. Потому что вы не вложили все то, что у вас есть в них. Аллилуйя. Хотя они от вас произошли, но вы не вложили все то, что у вас в них. Когда вы вложите в них, это подрастет. И да, что-то. Качество духовного руководителя в этом и заключается. Поэтому давайте будем уделить внимание этой теме. Чтобы мы, каждый из нас, и лидеры, вы здесь, уделяйте внимание этой теме. Чтобы люди, которые под вами, чтобы они имели должное качество. Во-первых, это зависит от вас. Вы должны производить по своему роду. Во-вторых, не просто автоматически так получается. Вы должны вложить в них. Поэтому мы собираем вас. Чтобы то, что у нас есть, вложить в вас. Вы здесь?
Я не просто говорю, что вы уже покаялись в моей церкви, поэтому автоматически все каши уже придут. Нет, это сказка, так получается. Надо вас научить, потому что у вас есть умы, и вы пришли, со всякими, не всегда нужными вещами там, Поэтому нужно поменять, нужно обновлять ум, поэтому нужно это вложить в человека. Аллилуйя. Поэтому вы тоже должны понять это, что то же самое, то, что мы делаем с вами здесь, вам придется это делать, тоже ваши домашние группы, ваши служения и так далее. Вам придется вложить качества, которые Бог строит в вас, качества тех вещей, которые Бог учит вас, чтобы вложить в других людей. Ты не скажешь, не это его дело, я проповедую церковь, но все равно он не слышит. Он делает свое дело, это ты виноват. Это потому что ты слабый. Ты его не воспитываешь. То я говорю ему что угодно. Вам надо приближаться ко мне. И видеть, как я обращаюсь к некоторым нашими братьями и сестрами. Вы не познаете, что пастор такой строгий. Потому что я переживаю за это, что вроде бы я ему говорю, а он не понимает. Я ищу тебя. Но это не физически, конечно. Это не физически. Ты говоришь, что я имею в виду то, что я говорю, это на самом деле серьезно. Послушай это, Аллилуйя. 2 Тимофею, давайте откроем быстренько. 2 Тимофею 2:2. Я просто хочу положить вам основание всего то, что мы будем учить сегодня. Что нам надо учить качество. Нам надо быть правильными людьми, потому что вы будете производить других людей. Аминь. Допустим, некоторые из вас уже поедут в Москву летом, наша церковь, и вы пастором. Нам надо позаботиться о том, чтобы вы хорошие в духовном кондиции. Аллилуйя. 2 Тимофея 2:2. И что слышал от меня при многих свидетелях, то передай верным людям, которые были беспособны других научить. Видите, то, что ты слышал от меня, каждый производит по роду своему. Видите, он не сказал, Тимофей, ты мой ученик, иди научи то, что ты хочешь другим людям. Он говорит, то, что ты слышал от меня, я источник этого всего. Это я тебе привел. Но это вообще не он его привел покаяние, но это он его обучал. Поэтому он говорит, все то, что ты слышал от меня, не будь самозванцем, но будь послушным. Не говори, что у тебя есть такие откровения, свои сверхоткровения, но будь послушным учеником. Все то, что ты услышал от меня. Не то, что ты услышал в сторону где-то, но все то, что ты услышал от меня. Передай другому человеку. Видите, у нас есть возможность слышать многие разные вещи в сторону, правда? В сторону вы можете всегда слышать вещи. Но мы говорим, все то, что ты слышишь от меня. Допустим, мне рассказывали о какой-то, это как секта, они себя называют церковь, семья называется, семья или что-то так. И это хорошее название. Тут она начинает читать их литературы. И там они проповедуют, допустим, о таких вещах, что незамужние мужчины и женщины могут жить вместе, позволить что ничего. А в этой церкви мы не учим так, потому что мы не верим, что Библия говорит так. То есть мы учим, что невозможно жить незамужние люди или не расписанные люди вместе, потому что это прелюбодеяние, прелюбовное деяние, при значит до любовное, то есть до любви, то есть до замужества. И если бы вы учитесь или читаете эти литературы, допустим, и вы пришли бы в церковь и начинаете это тут учить другим людям. Вы сказали, что я слышал, это братья и сестры учили это. Но я тут слышал, это же церковь там. Поэтому, видите, Павел говорит о том, что то, что ты услышал от меня. Алло. То есть, да, я знаю, что ты мог слышать многие другие вещи у разных людей. Потому что в то время тоже вещи другие учители, пророки из Иерусалима тоже, из евреев. И они тоже учат другие вещи, которые не совсем похожи на Евангелие Иисуса, похожи на все вещи, которые учил Павла, но это не совсем так, это отличается. Допустим, они говорят, что обрезание все еще действительно для язычников. Но Павел так не учил, поэтому он говорит, эти люди скажут, мы тоже из Иерусалима. Потому что это столица. Пускай они будут из Иерусалима, но слушай, ты будешь делать, ты учи других, ты передай другим, то, что ты слышал от меня. Вы лидеры,
Поэтому вы тоже должны это передать. Если вы послушны в этом вопросе, если вы будете послушны в этом вопросе, у меня нет проблем. Потому что Павел это знал, что если Петр, который есть пастор, и Тимофей, который есть пастор, послушен в этом вопросе, он передаст церкви, значит, церковь тоже будет послушна в этом вопросе. Аминь. Давайте будем послушными. Аллилуйя. Потому что мы хотим смотреть за плодами, которые мы приносим. Алло. Мы хотим смотреть за плодами, которые мы приносим. Аминь. Первое качество, которое мы сегодня рассмотрим, качество духовного руководителя. Первое качество, я думаю, что это самое важное качество. Это то качество принимать, питать себя, можно сказать. То есть каждый духовный руководитель должен иметь источник, откуда он себя питает. Конечно, источник наш есть Иисус Христос. Мы должны, чтобы человек мог себя назвать духовным руководителем, да? Он должен кормить других. Ты должен быть, чтобы кормить других, ты должен сам быть насыщен. То есть, ты должен уметь принимать. Ты должен сам быть насыщенным, ты должен кушать, чтобы ты мог других кормить. Давайте откроем, пожалуйста, Евангелие от Иоанна 6 глава, 10-11 стихи. Вы знаете эту историю, по-моему. По крайней мере, вы должны знать. Евангелие от Иоанна 6 глава, 10-11 стихи. Иисус сказал, велите им возлечь. Вы, конечно, понимаете, какая ситуация. Это когда он хотел накормить 5000 человек. 10 стих. Иисус сказал, велите им возлечь, было же на том месте много травы. Итак, возлегло людей числом около 5000. Так? Иисус, взяв хлебы и воздав благодарение, раздал ученикам, а ученики, возлежавшим, также и рыбы, сколько кто хотел. Здесь есть один принцип, который не часто заметен. То есть одна правда здесь. Обычно, если вы прочтете от Матфея или от Луки, может быть, не совсем так написано. Там не написано, что эти люди получили от Иисуса. Там просто написано о том, что Иисус повелел им раздавать, и они раздавали, и так далее, что после благодарения. Но на самом деле, то, что здесь случилось, Иисус сначала попросил, чтобы ему принесли рыбы и хлеба. То есть, ему сначала принесли. То есть, эти рыбы и хлеба, они были у одного пана. Иисус мог бы сказать, хорошо, идите раздавайте. Они бы раздавали, после благодарения, но ничего бы не случилось. Размножение действительно произошло в руках Иисуса Христа, пока он благодарил. То есть Иисус говорит, дайте мне сначала. Это Иисус взял эти хлеба и рыбы, благодарил, он получил чудо, Иисус размножил. Только после этого он давал людям, и потом эти ученики его раздавали возлежащие. Вы заметили это в своем стихе, 11 стихе? Иисус взял хлебы и воздав благодарение, раздал ученикам. Он взял хлеб, дал благодарение, потом раздавал ученикам. А ученики возлежавшим раздавали. То есть, это были маленькие хлеба только и рыбы. Но когда Иисус взял в руках Иисуса, после его благодарения чудо случилось. Теперь, о чем я еще говорю? О том, чтобы ты мог кормить другим. Ведь до этого было сказано, идите кормите или дайте им есть, да? Иисус сказал, дайте им есть. Но когда Иисус говорит, дайте им есть, они не могли дать есть. Иисус говорит, дайте им есть. Они не могли им дать есть. Но то, что есть, то, что они могли бы дать, это было слишком мало. В их руки, собственные руки, это ничего. Поэтому Иисус должен быть сначала собрать эти рыбы и хлеба у них, чтобы в его руках сотворилось чудо. И только после этого они могли уже теперь давать им есть. О чем это говорится? Это говорит об очень серьезном принципе духовном. Для того, чтобы ты мог накормить других людей, ты должен сначала получить у Иисуса. Для того, чтобы ты мог накормить других, ты должен насыщаться в присутствии Иисуса. Вы не понимаете. То есть, допустим,
Isus говорит, иди накорми, иди дайте им есть. Допустим, Иисус меня призвал сегодня. И говорит, Sunday, иди дай им есть, иди проповедуй моему народу. Это призвание, правда? Это призвание. На призвание идет помазание. Да, идет помазание. Но я бы раздавал, я бы кормил людей 5 месяцев, может быть. И у меня бы закончилось все. Допустим, как один проповедник, ему говорили, Бог ему сказал, призвал его, это вообще Йонг Хю, он сейчас самый известный пастор в мире. И он пошел в библейскую школу. Он учился там, это хорошо учиться в библейской школе. И потом он закончил после 3 лет в библейской школе, или сколько я там не помню. И у него был такой 6 толстые тетради. И он говорит, теперь я пойду проповедую, у меня все материалы хватит на всю жизнь, чтобы проповедовать людям. Потому что в библейскую школу, ты много пишешь там, много слышишь. 3 часа в день или 6 часов в день. А потом он пошел, он учил, все то, что его учили там, в течение несколько лет, может быть, полгода или 4 года, я не помню. И он учил о крещении, все о крещении учил. Он учил о крещении духовности, все учил. А потом все. Короче, все то, что конспект закончил, конспект. Что это надо, конспект уже закончился. Уехал с города или что-то. Уже все. Уже все, он уже получил. То есть, если даже Бог тебя призвал, если ты сам от себя попытаешься кормить людей, так? У тебя резервы закончатся очень быстро. У тебя не есть источник. То есть у тебя резервы не хватает, недостаточно. Ты должен иметь источник питания. Здесь ты должен иметь аккумулятор. А аккумулятор духовных сил и энергии есть то Бог. Видите, поэтому любой духовный руководитель и любой руководитель этой церкви, я прошу вас смотрите во имя Иисуса, видите ваш источник во Христе Иисусе. Это преступление для любого человека, чтобы пошел вести домашнюю группу, не промолившись несколько время перед этим. Не проводя время с Богом наедине. Не обязательно тут же вечером, можно утром, если ты говоришь, я прибегаю с работы, я не успеваю, тогда ты знаешь, что ты пойдешь на работу, тогда утром, рано утром помолись, проведи время с Богом. Об этой встрече, потому что ты будешь кормить людей. А у тебя есть конспект, у тебя есть листовки, но ты должен кормить людей с помазанием. Вы понимаете? И это помазание, это в конспекте, не это помазание такого. Да, слово будет несет помазание, но ты же будешь говорить это слово. Это же слово будет идти с тебя. Тебе должно быть помазание, чтобы передать это слово. Быть источником. Тебе надо быть источником. Тебе надо быть Иисусом. От кого? Ты еще все. Библия говорит, что Отец, Отец света, от кого идет все благое. То есть это то, что было здесь в этом месте Писания. Иисус сначала говорил им, идите, раздавай, дай им есть. Вроде бы Иисус уже сказал, я пойду, я дам им есть, вот я пойду. Но, у них было маленькое. Но когда они подошли к Иисусу сначала, они сначала проводили время с Иисусом. Прежде чем проводить время с людьми. Сначала, как духовные руководители, если вы хотите кормить людей, если вы хотите, чтобы люди были насыщены, сначала насыщайте себя. Проводите время сначала с Иисусом, чтобы потом смотреть на народ. То есть, 2 человека верите сюда. 2 человека верите сюда. Подойдите ко мне 2 человека. Стой там. Это народ, скажем, у него есть нужда, огромная нужда. Допустим, он больной, допустим, или мой брак, или не дай Бог, конечно, или какая-то нужда. И я пастор, или я лидер домашней группы, и он знает, что через меня он пришел к Богу. Он знает, что я рассказывал уже много о том, что Бог делает чудеса и так далее. И он говорит, ты как раз рассказывал о том, что Бог может делать то и другое, и у меня болезнь, у меня проблема, помолись за меня. И я здесь, как представитель Бога, и у меня нет никакой силы. Я уже проповедую несколько дней без молитвы, без никакой силы. И я смотрю на него, я молюсь, ничего не получается. Может быть, получалось, несколько раз получалось, а потом все, становится сухо. А потом, но что ученики делали? Нужно дать им хлеба, их слишком много. То, что у них есть, не хватает, слишком маленькое. Что они делали? Они подошли к Иисусу и проводили, смотрели на Иисуса. Присутствие Бога. Вы насыщаетесь Его помазанием и славой.
Когда вы присутствие Божье, не важно, о чем вы молитесь. Знаете, если вы только молитесь на языках, несколько часов, присутствие Божьим, сам факт, что вы присутствие Божьим, это уже дает вам помазание. Не важно, что даже вы скажете, когда вы уже идете туда, это будет в силе помазания Духа Святого. Поэтому молитва есть источник силы. Поэтому я провожу время с Богом, тем больше времени я провожу с Ним, не спя, конечно, Питаюсь от Него, тем больше силы я накопляюсь. И потом я уже побил с Иисусом, теперь я смогу с смелостью, дерзновением смотреть на нужду, потому что я наполнен сейчас. Что тебе надо? Я это помазание, и присутствие Божье я ношу, и я раздаю. И понимаете, если вы лидер, и учите вашим людям это, вы должны быть исполненным присутствием Божьим. Вы должны быть накормлены. Вы должны быть от источника питаться, чтобы потом кормить людей. Поэтому они взяли этот хлеб от Иисуса. Иисус благодарил. И до того, как они дошли, уже размножение пришло. И они тогда могли давать всем, потому что они были с Иисусом. Хороший духовный руководитель — это самое главное качество. Ты должен уметь проводить время с Богом. Должен иметь проводить время с Богом. Либо в молитве, либо в слове, либо в обои. Но ты должен уметь проводить время с Богом. Спасибо. Вы должны иметь проводить время с Богом в Его присутствии. Насыщаться Его присутствием. Это источник всего. Потому что если вы так просто делаете так, потом дьявол пойдет, и он придет, он будет атаковать вас, вы будете бессильны, вы просто упадете. Но если вы уже насыщены присутствием Его, когда дьявол придет, он получит отпор такой по голове. Аллилуйя. Это самое большое, это самое первое качество, о котором я говорил сегодня. Вы можете также написать Иисус Навин, 1 глава 8 стих. Бог ему говорит о том, что он будет с ним, как он был с Моисеем. Но видите, там, где он же говорит ему, что я буду с тобой, как я был с Моисеем, и что бы ты ни сказал, я буду делать и так далее. Он сказал ему, да не отходит от уст твой слова си. Слово Божье, это как его присутствие. Вы видите? Слово есть Бог, амин. И слово было с Богом. То есть, это как его присутствие, прежде чем, как я буду с тобою, как я был с Моисеем, да не отходит от тебя это слово. Да, я буду с тобой, но ты тоже не отойди от меня. Да не отходит от тебя слова си. Аллилуйя. Второе качество. Хороший духовный руководитель, он не контролируемый людьми. Хороший духовный руководитель не контролируемый мнениями людей. Я помню один раз, это, по-моему, пастор Саша или кто-то, есть один брат у нас, благословленный брат, который всегда, он был пасторском совете, его не сегодня, который всегда любил тогда, контролирует, он очень чтобы все делали как ему угодно, как он видит это все. И он не пастор, он просто брат. И он говорит, пастор, что делать? Пастор Саша, ты иди туда, ты должен так делать. Он делает как будто он босс. И они приходят ко мне. Они говорят, пастор, Sunday, что делать? Юрий Иванович, хорошо, все. Да, я уже сказал ничего. Юрий Иванович всегда говорит, делай то, что он давит на людей, он давит. А вы думаете, что он не давит на меня? Он в том заключается качество лидера. Я говорю, не только Юрий Иванович давит на меня, и вся церковь давит на меня. Потому что все видят по-другому, по-своему. И они говорят, Бог не сказал, они все говорят, Бог сказал. Бог не сказал, делай то. Бог не сказал, вери правильно там делай. Ты должен делать то. Это один приходит, второй приходит, третий приходит. Если я уже побежал сюда, а когда второй приходит, я брата побежал сюда, а когда третий, я брата, в этом же заключается качество духовного руководителя. Если ты руководитель с качеством, хорошим качеством, ты слушаешь все их. Хорошо сказали. Хотя ты их уважаешь. Очень больно, особенно когда они есть люди, которые ты очень уважаешь. Ты не можешь, ты знаешь, что они говорят, не совсем правильно. Бог тебе это еще не сказал. Тебе неудобно.
Но если ты поступаешь, потому что тебе неудобно, ты угождаешь человеку, ты Богу не можешь угождать. Поэтому ты должен смотреть, хороший духовный руководитель должен уметь смотреть людям в глаза. И говорит, я извиняюсь, хорошо. Или просто, очень часто ты можешь не очень, ты можешь просто им говорить, хорошо, я слышу. Но ты все равно делаешь то, что Бог сказал тебе делать. Аминь. Или иногда тебе надо им сказать в глаза. И лучше, я вам скажу, я тоже учусь этому, но лучше говорить в глаза прямо. Аминь. So я извиняюсь, но Бог так не говорил. Так не должно быть. Аминь. И есть некоторые люди, которые приходили в церковь, они мне дают, они не поэтому они дают, они просто хорошие люди. И они благословляют пастора и так далее. А потом, такие люди, хорошие люди такие, очень уважают. А потом они приходят в другое время, потому что у них уже есть доступ какой-то. Они говорят, давайте, пастор, делай так. Я это не делаю для другого. Я не могу делать, это не исключение. Да. Хороший духовный руководитель не должен быть контролируемый людьми. Ты должен быть контролируемый везде. Богом и Словом Божьим. Видите, тут вы не должны попасть в конечно в крайность. Если это человек над вами, как раз вы должны быть контролируемы им. Но когда я говорю людьми, не будете контролируемы людьми, вы должны dire оттуда вот. Смотри туда, чтобы оттуда слышать. Не отсюда смотри. Видите, человек который всегда смотрит вниз, en français qu'on падает вниз. А человек который всегда смотрит вверх, он поднимается вверх. Аминь. Поэтому вы должны слышать оттуда, от него. Не отсюда. Это от вас они должны слышать. Да. Тоже не поймите меня неправильно. Я не говорю о том, что нельзя слушать или прислушиваться советам. Здесь я об этом не говорю сейчас. Вы должны слушаться советам. Но я говорю о том, что слушайте людей, но поступайте, как Бог вам говорил. И если вы духовный руководитель, вы будете попадаться под контролем. Иногда вы проповедуете, некоторые смотрят прямо в вас глаза. Знаете, что нет, я лидер здесь, это будет, как Бог мне сказал, не как ты сказал, я не пастор, ты не пастор, это будет, как глава говорит, рука не советует голове, понимаешь? Но, почему мне не об этом говорить об этом? Потому что обычно вы люди, лидер, если вы лидер, вы хорошие люди, вы порядочные, вы не такие наглые, да? И вы знаете, иногда вы даже понимаете, что это нагло с его стороны. Он только что пришел, и он хочет, чтобы это было по-своему. Но вы не можете сказать ему нет. Почему? Потому что вам неудобно, Вы не хотите их обижать или оскорбить, или вы не хотите ранить их чувства. Но вы знаете, истина, она неудобна только для плоти. И для плоти истина всегда неудобна. Но она освобождает. Потому что вы познаете истину, и истина сделает вас свободными. Аллилуйя. Но, конечно, вы поймите, как лидеры, что истина всегда должна выходить, или должна быть высказана в правде, в честности, то есть с любовью. Алло? Истина должна быть сказана с любовью. Скажите с любовью. Когда вы это говорите, вы должны быть очень твердым. Вы должны быть твердым. Но когда я говорю твердым, я не имею в виду кричу. Не будет так, я сделал главное. Нет, человек из СК компати, понимаешь? Ты так не говоришь. Ты говоришь твердо. Когда я говорю твердо, я просто имею в виду принципиально. Ты говоришь это, но с любовью. Вы понимаете? Я благодарю Бога за то, что вы говорите. Я благословлю вашей жизни. Но вы понимаете, Бог мне так не сказал. Я так не могу делать. Или пастор мне так не говорил. Вы можете идти к пастору. Ты можете жаловаться Богу. И очень часто, когда люди сейчас мне говорят, Бог мне сказал, и я это не получал в своем духе. Я говорю, хорошо, ты уже мне это сказал? Теперь я не принимаю. Теперь жалуюсь за Богу. Это он мне пастор. Да? Очень просто. Потому что если Бог хочет, чтобы я это принял, он бы мне сказал тоже. Если говорит, что он же тебе говорит через меня. Но мой дух это не принимает. И поэтому ты должен быть твердым. Ты должен быть твердым. Вы как люди, вы должны быть твердым, но не,
не властним. Ви должны быть мягким и доброжелательным и полной любовью. Полной любви. Допустим, сегодня мы были в украинский дом, это где бывший музей Ленина. Там мы ехали на лифте директором этого здания, и Бог мне дает слово знания о том, что у него есть какие-то проблемы. И я ему говорю, там были тоже 3 человека, но они верующие, я знал, что это не у них эта проблема, я знал, что это не... Бог мне говорит, что у кого-то из нас есть эта проблема. Он говорит, а кто говорит? Я говорю, Бог, мы верующие. Он говорит, такое дело, да? Да, такое дело. Вы знаете, кто вы? Вы должны знать, кто вы. Вы должны знать источник, откуда вы посланы. И он говорит, что вы понимаете такие дела, не надо выносить на улицу. Я говорю, но Бог хочет вам помочь. Потому что Бог любит вас. Вы не знаете о нем. Поэтому Бог не случайно мы встретили в лифте, и Бог хочет вам что-то делать. И если вы покаетесь, и примете его, как раз вы будете знать, что он есть. Потому что он начал говорить, может быть, это дело лично. У вас есть эта проблема. Но я помолюсь за вас, сейчас вы убедитесь, как раз, что он есть. И он говорит, да, конечно, но он мне дал визитку, позвоните мне в офис, потому что ему неудобно, да. Потом давайте мы договоримся, встретимся, потом. Но если вы такой человек, который поддается контролю, когда он сказал, это что такое? Вы сказали, извините. Но вы как лидер, вы не должны быть такими людьми, которые отступают. Вы знаете, что принципиально вы находитесь в истине, или вы это либо получили от Бога, поэтому я это скажу, я получил от Бога. Или если вы не получили от Бога, вот нет, я не получил от Бога, я не могу это делать. Вы просто будете твордым. Но если бы я сказал, извините, пожалуйста, я бы не имел доступ к нему. И такие случаи масса. Особенно, когда вы руководитель. Люди есть, которые даже, я вам скажу, это факт. Особенно неверующие будут встречаться с вами, они контролируются без сами. Это не они контролируют вас. Иногда вы видите, что вам неудобно смотреть в глаза некоторых людей. Потому что когда вы смотрите в их глаза, особенно неверующие, когда вы говорите, они приходят к вам, вы смотрите в глаза, что-то, вы даже уже тряститесь. Один брат мне говорит, что он должен поговорить с его женой. Жена, понимаете? Жена, которая ушла от него, и он был над ней. И теперь он говорит, каждый раз, когда я иду к ней, чтобы поговорить с ней, мне все трясется. Только выхожу из дома, принимал решение, что я пойду к жене, все весь трясется. Потому что бес влияет. Это что мы говорим, контролирующий бес. Он уже поставит вас под собой. Чтобы вы делали то, что они хотят. Но как лидер, вы должны быть сильны в этом. Не быть контролируемыми людьми, тем более бесами. Аллилуйя. Допустим, недавно было такой случай в церкви. Есть некоторые люди, они сами еще не свободны, понимаете? И они приходят в церковь. Они хотят петь в хоре, допустим, или где-то поставлены. И им говорят, извините, вы не можете петь, пока подождите. То есть, изменитесь сначала. Пускай Бог вас изменит. А то, что мы говорили прежде, вы должны сначала получить от Бога, чтобы потом давать людям. И они говорят, нет, я пойду к пастору. А пастор говорит, ты же не член церкви, ты не прошел по членству. Да, я не прошел. Но я должен петь в этом хоре, Бог мне сказал. Хорошо, а вы из какой церкви? Из той церкви, из другой церкви, из третьей церкви. Я уже был в 3 церквях Киева. Поэтому вы не можете нигде остановиться. Принесите письмо. Не, зачем письмо вам? Я уже пришла сама. Такие вещи. И когда ты чувствуешь, что действительно что-то здесь не то. Без просто тебя, они от тебя. И физически иногда даже можно это чувствовать физически, что давление идет на вас. Но вы должны выйти с этого и понять, что это контролирующий друг. Во имя Иисуса, нет, я сказал. И я выхожу, она не уходит. Я выходит, не ухожу. Я выхожу в туалет, она следует за мной в туалет. Что такое?
Я вижу, что вы поговорили с человеком, она стояла как полицейский, я должна петь в хоре. В воскресенье я проповедовал, я вышел, она пошла со мной в кабинет, я должен. Есть такие люди, которые хотят, чтобы вы всегда делали, и они движимы без во многих случаях. Поэтому как лидеры, слушайте сюда, как лидеры, вы должны просто знать, что Бог вам говорит, вы должны быть уверены, что это Бог вас ведет. И не быть вадимыми людьми. Будьте ласкавы, будьте, хотите в любви, но вы не должны ходить в компромиссах. Амин? Компромиссах. Нельзя ходить в компромиссах. Галатам, 1 глава, вы можете читать потом, и у нас нет времени, чтобы это читать. Это о Павле. Он говорит, когда он получает откровение от Бога, он говорит, я не стал советоваться с плотью и кровью. Амин. Он говорит, Евангелие, которое я проповедую вам, это не от себя, но я получил его Духа Святого. Это из Галатам 1 глава 15-16 стихи. 15-16 стихи, вы можете дома читать. Он говорит, я не стал советоваться с плотью и с кровью. Потому что он знал, что плоть и кровь только очень, чтобы они делали, как они хотят. Поймите, я уже вам сказал, что речь не идет о вашем лидере. Человек, который над вами. И речь не идет о том, чтобы советоваться с людьми. Потому что нам надо советоваться. Библия говорит, при изобилии совета. Давайте откроем притчи быстренько. Где-то в притче должна быть 12 глава. То есть вы должны советоваться. Это нормально. И человек, который советует, это мудрый человек. Вы не должны сказать, что у меня есть все. Я знаю все. Бог только мне говорит. Это невозможно. Бог не будет только вам говорить. Амин. Бог будет говорить через все. Через всех. Человек, одна рука или одна голова не может говорить, что я уже есть вся тело. Нет. Это всего лишь голова. Есть рука, есть нога и так далее. Голова не может делать все. Амин. Мы только что говорили об этом в прошлый раз как раз. Притчи 12-15. Путь глупого прямой в его глазах, но кто слушает совета, тот мудр. Видите? Кто слушает совета, тот мудр. Кто слушает совета, тот мудр. Другое место Писания Библия говорит, что во множестве советников там мудрость или что-то подобное. 11-13. При недостатке попечения народ падает народ, а при многих советниках благоденствует. Благополучие при многих советниках. Поэтому вспоминаю, когда здесь был пастор Сережа. Все проблемы он слышит, все то, что люди говорят в зале, в церкви. И он идет ко мне прямо и говорит, пастор, слышишь, что люди говорят? То есть, он мне говорит, он мне делает очень много замечаний. И я это люблю. И очень многие люди обычно, они боятся делать замечания на счастливые. Если он не прав, я ему говорю, что нет, это неправильно. Если он прав, хорошо, я буду учить это. Спасибо, что ты мне говоришь. Это хорошо. Если ты видишь это, подойди. Не иди с осуждением. Проблема с людьми, которые делают замечания, да? Вам тоже должны делать замечания. Вы не совершенны. Но вы понимаете, есть люди очень часто идут, когда вы что-то неправильно делали, они идут с осуждением. Вы должны идти с поправкой, как совет, как бы советующий. Библия говорит, что мудрость у советующийся. Именно совет. Это должно быть как совет. Допустим, если бы сестра подошла ко мне, допустим, сегодня, допустим, пришли сестра и брат ко мне, они получили пророчество от Бога, и они хотели считать это пророчество. И я сказал, нет, вы должны что-то делать сначала. И кто-то может быть там, и слушать, и говорит, что пастор, ты неправильно делаешь там. Если он подойдет ко мне, другой человек говорит, пастор, ты неправильно говорил этим людям, ты ранил их чувства, и они обижены. Это мое мнение, я просто думаю, что может быть по-другому сказать. Я буду очень рад слышать такой совет. Но если он придет, и он скажет, пастор, ты грешник, ты осуждаешь, ты неправильно говоришь. Я считаю вообще-то, что ты тоже это самое, я вообще-то, он уже... это уже получается осуждение. Это не совет. Библия говорит, что мудрость не у осуждающихся. Это у советующихся. Амин. При много советников. Именно советник. Ты должен быть советником. Ты не должен быть осудителем. Амин.
Даже когда человек что-то неправильно делает, ты должен подходить со стороны совета. Аминь. Советовать этого человека. Аллилуйя. Аллилуйя. И вы уже видели 11, 13 и 12, 25. Это говорится об этом все. Что мы должны, или 12, 15, извините, ошибся, что кто слушает совета, тот может. Поэтому слушайте совет. Но я не обязан слушать осуждение. Если ты придешь на осуждение ко мне, я говорю, замолчи, я не буду слушать тебя. И вы увидите, что Бог пошлет другого человека советом. Аминь. И вы тоже не спешите осуждать. Вы советуете. Аминь. Аминь. То есть разница есть. Я не говорю, когда я говорю о том, что контролируют. Это другое, это особенно люди, которые имеют дар пророчества, у них есть эта слабость. Это просто общее замечание. Я не говорю конкретно Юрий Иванович или кому-то конкретно. Но я просто говорю так. Почему это так? Потому что когда ты знаешь, что я получал пророчество от Бога, это от Бога, а я тебе говорю, допустим, Юрий Иванович, с тех пор, как мы начали церковь, такое откровение у него, в основном все откровения, которые он мне давал, которые я написал, все они сбили со временем. Ну, допустим, почти они все сбивали только через полгода или через 3 месяца. А он не знает, потому что Бог ему не сказал время. Он только получает откровение. Обычно, когда люди, которые имеют пророческий дар, получают откровение, это так становится ясно для них, как будто это сейчас. И когда ты подходишь к пастору, ты хочешь, чтобы он слышал это, и сразу чтобы он делал так. И когда ты видишь, что он слышал, но он не делает. Ты говоришь, он не считает меня правильным пророком, или он не очень делает. И поэтому он, наверное, думает, что я фальш. И поэтому ты очень его толкаешь, чтобы он поскорее. Это называется контроль духовный. И ты можешь разрушить все. Даже силу это пророчество, ты можешь разрушить сам. Это твое дело, это просто дать пророчество. Это просто дать это послание. Это его дело. Слушаться, не слушаться. Это как Агав. Вы знаете, это 16 глава, или 21 глава, по-моему, Деяния апостолов. Когда Агав пришел, и он видел вещи, ремни Павла, да? И он сказал, что азайн этого ремня, да? Таким образом он будет связан в Иерусалиме. Так? Бог бы сказал, что не едет в Иерусалим. Но он так не сказал. Потому что Бог ему так не сказал. Бог просто ему дал откровение. Что азайн этого Павла, они видели, что это Павел, они говорили, что если ты поедешь в Иерусалим, ты будешь вот так связан. Ты будешь арестуют. Но если вы прочтете это место Писания, он не сказал не едет. Он просто дал информацию. Это уже твое дело. Принимаешь или не принимаешь. Ты не Бог. Человек все равно consequences даже Бог не навязывает. Человек consequences должен принимать решение. И это потом, если вы будете читать дальше, вы увидите, что потом братья и сестры, которые там были, когда они слышали это пророчество, они подошли к Павлу, и они начали его уговаривать, что Павел, не едь туда, потому что это опасно для тебя. Но заметили, что там написано, что братья и сестры, братья, которые бывшие с ними, но не Агав. Почему Агав не был среди тех людей, которые убеждали его не ехать? Потому что это от него шло слово. Вы здесь? Он сделал свою работу. Но все равно Павел говорит, я поеду, потому что мне не страшна смерть, я готов уже давно умереть для Евангелия Христа. Аллилуйя. Поэтому вы можете иметь пророческий дар, но не превратите себя в контролирующие субъекты. И не позволяйте духам, контролирующий дух действовать через вас. Вы знаете, как это знать? Когда контролирующий дух уже действует через вас, вы начинаете идти куда-то, и люди все боятся вас. Вы подходите к другому человеку, все вас боятся. Вы подходите к другому человеку, все вас боятся. Это значит, что это уже что там. И есть будут такие люди, которые будут подходить к вам страхом, потому что это бес у них. И они даже это не могут не знать. Но вы должны противостоять бесам. Вы противостоять дьяволу, и он убежит от вас. Иаков 4:7. Аллилуйя. Третье качество. Евреям 11:24. Я так хотел много сказать о контролирующем, о контроле.
Потому что даже есть многие, которые приходят пасторы, хотят его контролировать. Они думают, что если они будут наглыми, потому что есть многие люди, которые хотят контролировать через наглость именно. В последнее время, видите, Бог что-то делает, и мы должны понимать это. Обычно я не хочу говорить так. Обычно я вообще человек другого плана. Я веселый, я не все равно, пастор или не пастор, или сон. Я вообще сказал, не называйте меня пастор, просто Sunday, потому что все равно все знают. Но когда Бог начинает присылать людей сюда, они начинают замешать подряд то же самое, мне даже уже становится стыдно. Почему они все замешают то же самое? Потому что в библейской школе это брат, который тоже был, тоже заметил то же самое. Начал говорить, проповедовать об этом, то, что Дарко сказал, что почему вы называете вашего пастора по имени. Для меня это все нормально, не страшно. Но если Бог посылает людей, чтобы об этом говорить, значит нам надо справляться. Да? И некоторые стараются справляться, и некоторые подходят, только чтобы быть наглым. Сонде послушай. Потому что они хотят, чтобы я делал то, что они хотят. И они думают, что наглым способом так, они смогут контролировать. Такие люди, ты вообще не слушай его. Или ты просто говоришь ему в глаза, что ты хочешь? Я только... То есть, они могут подойти к вам, Валентина, слушай, почему не была домашняя группа вчера? Ты мне не звонила предупредишь. Как будто они больше тебе. Библия говорит, давай 6, кому 6. Если ты ниже кого-то, всегда подходи почтительно, Третье качество. Это у этого человека, у духовного руководителя нужна любовь к Богу и к его народу. Любовь. Даже если у тебя есть вся вера на свете, вера должна действовать любовью. Вера должна действовать, не только вера, все должна действовать любовью. Серьезно. Любовь имеет двух направлений. Любовь к Богу и кому? И к народу, и к людям. Да, к Богу и к людям. К Богу и к людям. Очень многие люди говорят, что они любят Бога сегодня. Но кого-то в церкви не любят. Я просто его не... Как вы говорят? Терпеть его просто не могу. Когда люди мне говорят так, сразу они до этого говорят какие-то вещи, чтобы их себе повесить. Что они такие глупые, да? Что они все равно духовные, чтобы показать. Но его терпеть просто не могу. То я такой хороший, но его терпеть я не могу. А это говорится о том, что как раз он такой плохой. Ты такой плохой, поэтому тебе... Они говорят, я в общем-то хорошо ко всем отношусь. Они себе уже, вроде бы, они поняли себе, да? А его терпеть не могу. Как раз это мне говорится больше, а тебе неужели о нем? Серьезно? Это говорится больше о вас? Неужели? Библия говорит, что кто любит, вы знаете, это в первое послание Иоанна, да? Первое послание Иоанна, это какая глава? Вторая глава. То кто скажет, что кто говорит, что он любит брата, он любит Бога, а брата своего ненавидит. Вторая глава, какой стих? Самый последний стих. Ну, как называется, какой стих? Вот, кто говорит, что он любит брата, он любит Бога, а брата своего ненавидит. То вообще, не то, что он не верующий. Он вообще человека убийца сразу. Все. Поэтому, если ты его не терпишь, ты можешь терпеть не могу, то все. Даже если он твой враг, ты должен его терпеть. Не то, что терпеть, даже любить. Алло? Некоторые из вас не любите ваши тоши и свекрови. Терпеть не могу. Лидеры должны иметь любовь ко всем. Амин. Аллилуйя. Вы сами найдете это 3:15, да? 1 Иоанна. Слава Богу. И 4:20 тоже. Там много. 1 Иоанна там полна этой темы. Давайте откроем другое место. Это просто по пути так. Откроем Евреям 11:24. То, что мы должны любить Бога, наверное, все вы знаете это. Но народа его тоже нужно любить. Давайте будем видеть пример
adnavoshelveka в Библии. Евреям 11:24. Верою Моисей, пришедший в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой. И лучше, 25 стих, и лучше захотел страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. Лучше захотел пострадать или сострадать вместе с народом Божьим. Амин. Человек любит не только Бога, но народа Божьего. Какой бы у нас ни был украинцы, очень часто, когда я говорю о каких-то проблемах, недостатках, которые я встречаю здесь, люди говорят, что украинцы, они такие. Ну, давайте будем любить своего народа. Особенно верующие. Амин. Любовь к Богу и его народу. Нам надо это балансировать. Нам надо любить людей. Любите делать добро, любите делать хорошие вещи. Для не только Бога, но для людей. Знаете, вы можете, самый лучший способ, как вы можете доказать свою любовь к Богу, это творить что-то доброе, делать хорошие вещи для людей. Именно ради людей мы и живем здесь на земле, вы понимаете? Амин. Вообще-то, когда Бог нас призывает нас к служению, да, Он говорит, мы говорим обычно, что мы служим Богу. Но на самом деле, давайте скажем, кому мы служим? На людям, потому что Богу, у него ангелы там есть, которые его служат. Амин. В принципе, когда мы говорим, что мы служим Богу, это имеется в виду, что мы служим его народу. Амин. Но это тоже, вы помните, когда Иисус говорил, что, это, по-моему, от Матфея 25 глава, Он говорил, я был голодным, но вы меня не накормили. Я был в темнице, но вы меня не посещали. Я был голоден, вы меня не накормили. Такие вещи. Они говорят, когда мы тебя видели, ты, Иисус, если бы тебя видели, точно бы это делали. Даже если бы это было последний кусочек хлеба, мы бы тебя дали. Серьезно, Иисус. Он говорит, да, мне это вы бы отдали. Но этим маленьким вы бы не отдали. И вы точно им не давали. А не дававшие им, это значит, мне не давали. Все то, что вы будете делать, дорогие братья и сестры, пускай она будет мотивизированным любовь к Богу и к своему народу, к его народу. Все то, что ты будешь делать как лидер. И скажи это тоже своим, это самое, вашим подчиненным. Все то, что вы будете делать для Бога или в церкви, делайте это как для Бога и его народу. Есть некоторые люди, которые говорят, может быть, они поют прославление или они имеют какое-то служение, и говорят, я хочу, чтобы мне оплачивали за это дело, я пою лучше всех, кому-то платят, мне не платят, я помогаю администратору, пускай мне тоже дают деньги. Не делай ничего, иди сиди в грей сиделки. Время придет, когда ты дашь отсчет за то, что ты делал. То есть мы никогда не должны думать, что мы делаем в церкви, что нас должны платить за это. Никогда. Даже если вам платят, вы не должны делать ничего для Бога по оплате. Вы должны делать для Бога. Даже боюсь даже думать об этом. Это эгоизм, это не любовь. Я даже не знаю, какие прилагательные мне приложить сюда, чтобы квалифицировать это поступок. Мы не служим людям, мы не служим церкви, мы служим Богу и его народу. И лидер должен иметь это дух, он должен иметь это качество. Даже если тебя платят, ты это делаешь для Бога. Римлянам 5:8. Ибо так Бог возлюбил нас, что когда мы были еще грешниками, Он умер за грешников. Вы видите? Бог не делает ничего из-за того, кто ты есть. Аминь. Бог мотивируемый любовью. Бог возлюбил нас, когда мы еще были грешниками. Очень часто люди думают, что им надо делать хорошие вещи для хороших людей. Но Бог делал хорошие вещи. Самые лучшие жертвы, которые Бог принес, самые лучшие вещи, которые Он делал для человека, Он делал именно самому отпадшему, самому маленькому, самому ничтожному человеку. Когда ты был грязный, когда ты была грязная, Бог умер за тебя. Не когда ты стал праведником.
И в этом стихе Бог открывает нам, почему Он это делал. Потому что Он так возлюбил нас. Любовь двигала Его. Когда вы движимы любовью Бога, вы будете делать вещи для людей, которые это не заслуживают. Вы здесь? Если вы движимы Богом, вы будете автоматически делать вещи для Бога, потому что Он достоин, Он все делает для вас. Но вы будете делать вещи тоже для Его народа, который вам ничего не делает. Который не достоин вообще. Аминь. Я как пастор должен служить вам. Не потому что вы мне купили хороший Мерседес, как кто-то говорит, какой-то пастор говорит, что вы должны купить вашему пастору хороший Мерседес. Но если вы купите, я возьму, но я должен это... Но я понимаю, что мы не живем в Америке, мы тоже даже не живем в Гане, это была из Гане, он приехал. Мы тоже не живем в Африке, пока на Украине, слава Богу. И Бог нас поднимает, аллилуйя, потихоньку. Аминь. И мы восстанем, они все увидят однажды. Аминь. Но я не должен быть побуждаемый этим вещи, you know. Если я делаю вещи, потому что вы мне платите, или вы мне покупаете машину, горе мне, я вам скажу, Бог слышит, горе мне. Тот день, когда я начинаю служить вам, потому что я получаю что-то, тот день я начинаю падать. Вы тоже, пожалуйста, я прошу вас во имя Иисуса. Делайте вещи для Бога и для народа Божьего. Не потому что они что-то вам делают, или потому что они заслуживают это, но потому что вы любите Бога. И любите этих людей. Любите Бога, любите Божьего народа. Будьте побуждаемы любовью. Будьте побуждаемы любовью. Будьте полны бремя, чтобы не спать и не кушать ради любви Божьему народу. Это такое хорошее чувство. Жить для других. Аллилуйя. Отдать свою жизнь. Инвестировать свою жизнь. Посеять свою жизнь для Божьего народа. Хотя она не заслуживает это. Она не достойна это. Если я вам начинаю рассказывать, через что я прошел, пока я здесь на Украине, вы бы сказали, почему ты еще здесь? Но вы должны быть движимы, не потому что это народ хорошо тебе относился или плохо, но потому что ты движимы Божьей любовью. Ибо так Бог возлюбил нас, когда мы были еще грешниками. Именно тем, кто недостоин. Именно тем, кто не заслуживает. Именно тем, кто тебе не делает ничего. Ты должен больше вещи делать. Лидеры церкви, пожалуйста. Дайте, чтобы это дерево по плоду своему принесло другие плоды. То есть, чтобы это вошло в нас. Чтобы мы помогали друг другу, не потому, что что-то они делают или не делают. Аллилуйя. Давайте будем движимы к любовью к Богу и к своему народу. Качество лидера в обходе с людьми. Пожалуйста, напишите. Качество лидера в обходе с людьми. Лидер, хороший лидер всегда общается с людьми. Я говорил это в прошлый раз. Ты всегда среди народа. Ты всегда в них. Обхождение. Качество лидера в обходе с людьми. Как вы будете, какие качества у вас должны быть, когда вы работаете с людьми? Да, взаимоотношения с людьми. Качество лидера взаимоотношения с людьми. У вас должны быть хорошие качества. Во-первых, я хочу сказать, что самое главное качество, которое поможет вам в обходе с людьми, в взаимоотношениях с людьми, это прощение. Как важно прощать. Без прощения вы не будете долго в христианском поприще. Без прощения вы не сможете служить людям. Без прощения вы будете огорчаться каждую минуту, на каждом шагу. Вы должны научиться прощать и забывать. Тем людям, которым вы служите, да, они будут вас больше обижать. Потому что они близко к вам. Допустим, в последнее время у нас не было машины, да? У меня нет машины, потому что машина сбилась, попала в аварию. Есть один брат, который чудесный брат. Просто он оставил свою работу часто. И мне старается, как у него тоже его семья и так далее, чтобы меня водить. И он всегда переживает. Каждый день говорит, как это не находят машины, чтобы вас вести.
Vidali im sio, to što nekje, moja bi to nekje žisen сейчас. А мне на тяжело найти машину, чтобы вас возить. Чего вы так ходите? Как это так может быть? Ну как это так? Я не понимаю людей. Он говорит, чего вы так? Соберите и скажите им его. Но если у вас не будет сердца, которое полное любовью и прощения, вы не сможете, вы будете всегда, я ради них ожу туда, они, очень много дел. Теперь люди, которые работают со мной, или которые уже работали со мной на машине, они знают, как мы работаем. С утра 7 до 11 вечера, может быть, еще лучше. И это брат, другой брат сейчас просто сам служит. Как это так? Вы делаете все ради них, вы ради них туда едете. И если вы будете двигаться, плотью, и shoes, baby. Я вам скажу, потому что это было однажды. Однажды вы просто скажете, а я сегодня я посижу дома. Они будут ждать в воскресенье или в четверг. Они будут звонить. Почему пастор Анель? А ты не поднимаешь трубку. Ты просто спишь дома. А почему пастор что-то случилось, наверное? Они не знают, что пастор сознательно остался дома, чтобы люди знали, что без транспорта ему тяжело добираться в церковь. Ты будешь всегда так жить. Ты должен жить так, чтобы не вспоминать ничего вообще. И это мне очень помогло в моем браке тоже. С женой. Я вам советую то же самое. Человек, который самый близко к вам. Это не важно, церковь, пастор или жена, муж и жена. Вы будете больше все наступать на ноги, больше, чаще других. Человек, который далек от тебя, он не будет тебе наступать на ноги, потому что он слишком далеко, он не подходит к тебе. Амин. Но человек, с которым ты близкий, особенно муж и жена, вы будете часто наступать друг друга на ноги. И ты думаешь, что у него только с ним все не в порядке. А он как раз думает, что только с тобой все не в порядке. Потому что ты вспоминаешь, что он делал вчера. Вчера ты делал это. Вчера, позавчера. И третий день тоже ты делал. А он тебе считает это. Вчера ты делал это. Ты делал это. Третий день ты тоже делал это. Ты тоже только плохой. А он ты делал. Но если вы будете как Бог, я вам скажу, вы тоже таким же образом поступаете с Богом. Аминь. Вы обижаете его каждую минуту. Но он прощает. И он забывает. А вы знаете, что замечательно в Боге? В том, что когда он прощает, он забывает. Он даже уже не вспоминает, что было позавчера или вчера. Серьезно. Мы, если мы хотим быть лидерами, которые будут иметь успех, не вспоминайте, что люди, которые вы служите, да, вы даете им вашу жизнь, они будут больше вас обижать. Это, нормальная вещь. Амин. Забывайте тут же прощайте и забывайте. Научитесь прощать. Я прощу вас во имя Иисуса. Будьте как Бог. Бог тут же такой. Или ты думаешь, что ты не обижаешь Бога? Я тебе скажу, может быть, ты сегодня уже 10 раз обижал его. Но он уже успел все забыть. Он уже забыл. Он уже все забывал. Ты говоришь, Господи, прости меня, я так, наглый был сегодня. Я простил. То есть, научитесь быть как Бог. Научитесь прощать. Это так важно. Серьезно, это так важно. Если вы не сможете прощать, иногда вы захотите собрать вашу сумку и просто покинуть вообще церковь. Да, потому что некоторые вас будут обижать здорово, но научитесь прощать. Мы не будем читать, но вы можете читать об этом потом от Матфея 6 глава. Иисус говорит, что если мы не будем прощать друг друга, что даже Он сам не простит нам. 6 глава 13-15 стихи. Или от Матфея и от Марка 11, 24-26. Если мы не будем прощать людей, Бог тоже нас не простит. Чтобы быть эффективными лидерами, и чтобы быть лидерами, которые будут иметь успех в обходе с людьми,
my должны иметь прощать. Именно это, поймите, что я говорю, качество лидеров в обходе, то есть взаимоотношения с людьми. Поймите, пожалуйста, ваши руки. Если с тех пор, как вы начали ходить в эту церковь, какой-то брат или сестра уже когда-то обижал вас. Поднимите ваши руки. Если вас когда-то обижали в церкви, братьями и сестрами, обижали вас, да? Слава Богу. Вы не помните? Молодец. Аплодисменты. Да, люди не вспоминают, конечно. Ваш аплод, конечно, не забывает. Но это. Всех нас обижают. И я вам скажу, не только вас обижают, вы тоже обижаете людей. Амин. Я уже рассказал свою историю, как меня обижают. Но я еще не слышал вашу историю, как я вас обижал. Это факт. Я знаю, что я многих из вас уже обижал. Но вы поймите, что мы должны прощать друг другу. Амин. И иногда ты ходишь, и кто-то думает, что ты не так ходишь. Ты уже обижал его. Иногда ты говоришь, кто-то думает, ты не так говоришь, ты уже обижал его. Поэтому надо научиться прощать и забывать. Амин. О, амин. Амин. О, слава Богу. Филиппийцам 2, 3-5 стихи. Ничего не делайте по любопрению, так? Или по тщеславию, но по смиренно-мудрию посчитайте один другого вещим себя. Не о себе только каждый заботится, но каждый и о других. Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие и во Христе Иисусе. Амин. В обходе с людьми очень важно, чтобы лидер, чтобы не только лидер, чтобы мессия научились посчитать других вещи себе. Очень важно учиться посчитать других вещи себе. А то, вы знаете, что будет? Ты будешь жалеть себя постоянно. Поэтому Бог говорит, что посчитайте одного другого вещи себе. Допустим, группа прославления, допустим. Это как пример. Или служение. Если вы в одном служении, ты можешь видеть, что, ты мог бы получить, уже 4-е воскресенье тебе не дают микрофон петь, Если человек не духовный, если он не духовный, он не знает это, он не живет по этому принципу, он начинает говорить, только Надя получает микрофон каждое воскресенье, или только Надежда получает, или как это, только Лида получает микрофон каждое воскресенье, меня вообще обходят, это несправедливо, это не хорошо. Почему он начинает жалеть себя? Почему это так обычно? Потому что человек не духовный. Он думает, действительно, да, тебя ранили, да, это правильно. Тебя обижали, да, правильно. Но ты жалуешься за что? Потому что ты больше любишь себя. Это не только в этом, это в жизни вообще. Если ты общаешься с людьми, ты очень просто можешь видеть, что люди делают против тебя не так. Поэтому, чтобы избежать таких самосожалений, чтобы избежать такого вещи, ты должен посчитать другого вещи. Я благодарю Бога, что Бог меня не вложил это во мне. Я просто молился за это. Было время, когда я не мог слышать некоторые слабеньких проповедников. Я извиняюсь, но есть такие, на самом деле, слабые проповедников. Я сижу там, мне просто все внутри там, в начале, когда я начал проповедовать. Это просто теряет время. Чего там его? Я всегда думал, что я могу делать лучше. Но просто я видел, что это ненормально. Это плод. И я молился об этом. И сейчас, допустим, даже если это самый худший, я даже наоборот получилось. Когда любой человек проповедует сейчас, даже если это самый худший проповедник, я уже даже не замечал, что он плохо проповедует. Я все равно говорю, я не мог бы проповедовать, как он проповедует. И даже дошло до такого, что я начал спрашивать у людей, но как он так чудесно проповедует? Я бы не мог так проповедовать. Почему, допустим, у него маленькая церковь? Почему люди слушают меня? Вообще, сравнение с ним, я вообще не могу проповедовать.
So je stala uje na barot. So очень важно, чтобы мы научились считать другого вещи себе. So мы видели, что другие умеют делать вещи нас, лучше нас. Да, ты можешь тоже уметь что-то делать лучше другого человека, но чтобы избежать осуждения, да, и чтобы избежать самооценки и такие вещи, лучше, чтобы ты посчитал другого человека вещи себе. Поэтому ты сможешь найти всегда в них хорошие вещи, которые они умеют делать. И ты будешь благодарить Бога за них. Амин. Ты всегда находи в людях вещи, за что ты можешь благодарить Бога. Амин. Поэтому Бог говорит, что если в взаимоотношениях с людьми, давайте мы будем посчитать другого вещи себе. Уважать других. Я вижу некоторые верующие, да? Как они относятся друг к другу. Я бы не хотел, чтобы это было в нашей церкви. Это есть сейчас, но это не хорошие отношения. Я не могу позволить себе разговаривать с вами, как я хочу. Серьезно. Я не могу позволить себе плеваться на вас или делать, как я хочу. Но я вижу, как другие братья и сестры в церкви, они не пасторы, они не нашар, они не вещают его. Может быть, в миру они могли бы быть вещи. Но как они относятся друг к другу, даже я не мог бы себе позволить так относиться к этому человеку. Однажды я видел одного брата, он, лидер в церкви, и он говорит одной сестре, я не тебе сказал так не делай, я тебе сказал, это ты своей головой так делаешь. И он не знал, что я иду. И я просто слышал это. Это ты своей тупой головой делаешь. Вау! Это в нашей церкви такое. Я его позвал, говорю, что я не мог. Серьезно, я даже не знаю, что он бы делал. Как бы ужасно бы не поступал. Я бы не позволил себе так с ним говорить. Даже если он самый маленький человек. Потому что Бог говорит, посчитай другого вещи себе. Я должен видеть что-то в него хорошо, чтобы уважать его. Даже если ты ничего не видишь хорошо в него, видно, что Иисус живет в нем. Вы здесь? Видите, что Иисус живет в нем. Допустим, было время, когда одна женщина, я исключил ее из церкви сейчас. Ее зовут Галия, она терроризировала и делала очень много гадостей, здесь в церкви. Она так много мне надо есть, на самом деле. Но я бы мог говорить ей, просто ее послать тоже, или что-то так. Но всегда, когда я смотрю на нее, я составляю себе уважать ее, понимаете? Потому что она делает гадости, но я составляю себе уважать ее. Потому что я знаю, что я должен посчитать ее вещи себе. Я должен видеть Иисуса в нее. Я составляю себе уважать. Поэтому давайте будем посчитать других вещи себе. Это поможет. Убрать ваше внимание себе. И видеть что-то достойное в людей. И я вам скажу, когда вы начнете видеть что-то достойного других людей, вы тоже поднимаетесь. Вы тоже себя поднимаете таким образом. Бог поднимает вас. Амин. Некоторые думают, что уважать других людей это оскорбление. Да? Некоторые думают, что он слишком маленький, чтобы я уважал его. Они думают, что я могу уважать всех, но не он. Он не лучше меня. Значит, ты хочешь уважать его за то, что он лучше тебя. Вы знаете, люди, которые не уважают других, они боятся уважать других людей, чтобы эти не воспользовались. Или они боятся, они думают, что я не могу уважать этого и так далее. Они боятся терять что-то. Вы знаете, почему люди так говорят? Люди, которые не могут уважать других или использовать веи на другого человека. Это потому что они сами, у них есть комплексы. У них есть комплексы незащищенности. Они думают, что если я начинаю использовать веи для этого парня, ты должен быть свободный, они не свободны. Если я начну использовать вид для него, он начнет думать, что он большой. Или он начнет использовать ты на меня, или он начнет видеть, что мы равны. Потому что ты думаешь так, это значит, ты не защищенный. Это комплекс. Комплекс, вы знаете, что такое комплекс? Неполноценность. Это значит, у тебя есть какая-то недостатка в себе.
Не бойся уважать другого человека, не бойся использовать время другого человека. Будь свободным, you know. Просто будь свободным, быть как Христос. Это свобода, это лучше. Аминь. И посчитайте других вещи себе. Посчитайте других вещи себе. Аллилуйя. Но, конечно, чтобы делать все эти вещи, тебе надо преодолеть плоть. Но если ты владимир плотью, это тяжеловато, брат. Hello. Если вы владимир плотью, это тяжеловато. Аллилуйя. Это хорошо. Это 2 хватит в обходе с людьми. Качество духовного лидера в отношении к себе. Напишите. Нет, это другая тема. Качество духовного руководителя в отношении к самому себе. Как тебе надо отнестись к самому себе? Хороший вопрос, правда? Как тебе отнестись к самому себе? Во-первых, самодисциплина. Кто-нибудь, откройте, пожалуйста, 1 Коринфянам. Кто-нибудь впереди здесь. 9 глава. 21 по 25 стихи. 1 Коринфянам 9, 21 по 25 стихи. Быть дисциплинированным, самодисциплина, это способность, вы можете писать, это способность управлять самим собой. Или управлять самим собой в любой ситуации, чтобы подставить себе нужное, контролировать свою плоть, короче, способность поставить свою плоть под контроль. 21 по 25 стих, 9 глава. Для чуждых закона, как чуждый закона, не будучи чужд закона пред Богом, но подзаконен Христу, чтобы приобресть чуждых закона. Для немощных был как немощный, чтобы приобресть немощных. Для всех я сделал совсем, чтобы спасти, по крайней мере, некоторых. Сие же делаю для Евангелия, чтобы быть соучастником его. Не знаете ли, что бегущие на аресталище бегут все, но один получает награду? Так бегите, чтобы получить. Все подвижники воздерживаются от всего, те для получения венца тленного, а мы нетленного. И потому я бегу не так, как на неверное, бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы, проповедуя другим, самому не остаться недостойным. То есть, отметьте себе, пожалуйста, что он говорит, я смиряю себе свою плоть, то есть, чтобы проповедовать и под законом, и не под законом. То есть, то, что он имеет в виду, это значит евреям и еленам. Что это значит? Елены тогда, это недостойно, это как люди второго сорта. Это как американцы. Когда, я вам скажу что-то, когда американцы едут в Африку или даже на Украину, чтобы проповедовать и жить в этих условиях, это большое самопожертвование, дорогие мои. Но кто был в Африке или на Западе, вы понимаете? Это большое самопожертвование. Особенно, чтобы жить в... Но некоторые из них живут здесь, они живут как в Америке, все равно. Но я имею в виду те, которые живут в условиях. Люди. То есть, это как Павел. Павел был грамотным человеком. Он был евреем. Он был даже из фарисеев. Он был элитом. Hello? Но чтобы он мог идти проповедовать диски, люди, которые ниже его намного. Ему надо было себя, действительно, поставить под контролем, дисциплинировать себя. И он говорит, что я проповедую тем и другим. Почему? Потому что не всегда удобно его плоти. Он проповедует тем, когда ему удобно, и когда ему неудобно. Многие вещи, которые Бог нам говорит делать, будет неудобно нашей плоти. Вы здесь? Но нам надо делать 27 стихе, что там написано, что но я усмиряю себя, свою плоть. Я порабощаю. Что значит порабощаю? Порабощаю это слово мы используем, когда, вы помните, когда это Гитлер должен был порабощать украинского или советского народа, чтобы составить их. То есть это когда против воли, это самое, другого человека, ты навязываешь, ты его управляешь и составляешь делать что-то, которое против его воли.
Теперь послушайте, когда Павел говорит, я порабощаю себя, что он имеет в виду? Он не имеет в виду себя, он. Потому что он говорит, я порабощаю себя, так? Он уже стал два человека, получается. Я. Это он, так? Порабощаю, он сам порабощает кого? Себя. Что это значит? Что за себя? Это значит плоть. Это значит я, духовный человек, я, настоящий человек, который внутри. Я порабощаю свою плоть. То есть это значит, твоя плоть не хочет делать это. Твоя плоть хочет делать что-то другое. Хочет идти по-другому. Но ты, который внутри, который понимает, ты, твой духовный человек, порабощает, ставит под контролем того, что хочет делать твою плоть. Галатам, 5 глава, с 15 по 18 стихи. Библия говорит, что плоть наша, да, желает противного нашему духу. Видите? Твой дух тоже желает противного своей плоти. Я вам скажу, если мы все начнем делать то, что наша плоть хочет сегодня, никак не станем верующими. Мы прекратим, мало что хочет плоть. Многого хочет плоть. Допустим, когда я пришел к Богу, да, мне было 19 лет, и до этого у меня было, очень большой рекорд в общении с девушками, И я был, очень большим грешником в этом направлении. Когда я пришел к Богу, я сказал своим друзьям, что в 10 лет, только через 10 лет я буду с женщиной. Они говорят, никогда. Они клялись, что у меня не получится, а я клялся, что у меня получится. Видите, что я имею в виду? Потому что я знаю, что все равно моя плоть захочет, но я буду ставить под контролем свою плоть. Это значит, я буду порабощать свою плоть. Вы понимаете? То есть моя плоть захочет это делать, но я порабощаю. И то же самое вам надо делать, когда вы уже женаты. Даже после того, как вы женаты, вы еще увидите людей, которые вам нравятся. Но мало того, что плоть что-то нравится. Вы уже приняли решение порабощать плоть. Аминь. То есть, то же самое в Евангелии, когда мы проповедуем Евангелие, в отношении с самим собой, если вы хотите быть успешным, служителем, лидером и так далее, весь, хотите быть лидером и уводителем, вам хочется спать много времени, Хочется спать, это нормально, вроде бы, да? И если вы хотите быть нормальным и лидером хорошим, вам надо порабощать свою плоть. Плоть хочет спать, не ты. Твой дух на самом деле хочет молиться в это время. Вот поэтому ты должен стать дух, ты, свой личный человек должен стать и говоришь, что плоть нет, иди купайся, а потом начни молиться. А то если ты купаешься, ты опять заснешь. И много, очень часто, нам хочется кушать тоже много. И многие из нас, мы постимся 21 день, и многие из вас уже не постите. Один брат подошел ко мне в офис сегодня, и говорит, он тоже он говорит, он африканец, он говорит, Sunday, твои люди, они уже не постятся. Они уже забили, они постили первую неделю уже. Он, наверное, знает, кто-то из церкви, который уже забил поститься. Видите, потому что плоть, у меня тоже плоть хочет уже кушать. Это не тайна, серьезно. Плоть хочет кушать тоже. Но в том-то и дело, что порабощать, потому что я знаю, что когда я порабощаю плоть, я становлюсь крепче в духе, ибо плоть желает противного духу. Это значит, если я буду порабощать плоть в духе, я буду сильнее. А если я буду сильнее в плоть, я буду что в духе? Слабее. Напишите эти места Писания, пожалуйста, потому что я не могу говорить больше об этом. Это самое, как это? Послание Иакова 3:2. Там написано, что язык, он маленький член, язык. Это то же самое, вам надо тоже порабощать свой язык. Алло. Если ты будешь говорить все то, что хочешь говорить, все. Ты можешь много говорить, которое неправильно. Поэтому язык, маленький член, но он делает очень много вреда, если не под контролем. Это Иаков 3:2. От Матфея 12, 34-35. Это сердце ваше.
надо охранять свое сердце. Качество руководителя, второе качество руководителя в обходе с самим собой или в отношениях с самим собой. У руководителя должна быть целеустремленность. Ты всегда должен побуждать себе делать что-то новое. Ты всегда должен себя толкать вперед, достигать больше, молиться больше, поститься больше и так далее. То есть целеустремленность. У тебя должно быть новое видение каждый раз. Если ты в церкви, и всегда ищешь, что нужно делать в церкви, что в нашей церкви не хватает сейчас. Допустим, постоянно пастор Саша подходит ко мне, что есть что-то, которым нам еще надо поставить видеослужение хорошо, нам надо ставить аудиослужение, нам надо... То есть всегда видите, что не хватает в нашей церкви. Если все уже хорошо, тогда зачем нам тут собираться? Люди говорят, что у нас хорошая церковь. Если все уже хорошо, так уже хорошо, тогда давайте будем только сидеть дома и все хорошо, аллилуйя. Нет, не все хорошо. Находите вещи, которые не хорошо, и начните делать, и поправлять их. Алло? Целеустремленность — это то, что у тебя всегда появляется новое видение постоянно. Ты стремишься всегда к что-то вещи постоянно. Ты всегда должен ставить перед собой цель и задачи. Алло? Всегда ставь, как лидер, если ты хочешь достигать максимум, ты всегда должен ставить перед собой. Филиппийцам, откройте, пожалуйста, Филиппийцам 3, 13-14 стихи. Братья, я не почитаю себя достигшим, а только забывая заднее, простираясь вперед. Стремлюсь к цели, к почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. Дорогие мои, есть высшее звание во Христе Иисусе. Не будь довольным с низким званием, не будь довольным средним званием. Стремись в высшем звании. Никто еще не достиг. Павел, даже в конце его служения здесь на земле, он имел больше откровения, чем меня. Он имел больше духовных даров, чем меня. Он имел больше откровения, чем меня. Он имел больше откровения, чем других христиан. Но он все равно, он был на первом месте. Он бежал быстрее всех. Но он все равно говорил, я не посчитаю себя достигшим. Что ты тогда уже достиг? А? Знаешь, чего не достиг? У меня бывают такие моменты, когда мне тяжело вставать утром, когда мне тяжело молиться, были... Потому что мы постимся сейчас многие дни, да. И я даже говорю своей жене, и моя жена даже мне говорила, что Сонday не беспокоит, сколько ты спишь сейчас. Потому что моя плоть становится слабее, потому что я работаю с утра до вечера, и не питаюсь очень достаточно, как обычно. И, я больше сплю, и меньше время. Но я должен постоянно себя побуждать, что нет, я не должен себя позволить расслабляться. Я должен быть целеустремленным. Если я не буду таким, я просто буду делать как плод, потому что я действительно устал, на тяжело. Сейчас мне надо ехать в Запорожье завтра. Я сказал пастору этому, что позволь мне остаться, я не хочу ехать. А он говорит, что там все ждут тебя. Поэтому я должен ехать. Ты должен быть целеустремленным, ты должен ставить перед собой цель, задачи, всегда достигать больше. И если я не буду так делать, если ты уже не будешь так делать, мы останемся на месте, на одном месте. И на одном месте там тяжело, там любое может произойти. Дьявол может тебя дать по голове, и другие обгонят тебя, короче. Все люди бегут, один получает приз, один получает золото. Но все бегут, если ты остановишься, все остальные они обгонят тебя. Поэтому нам надо постоянно двигаться. И ставь цель перед собой всегда. Развивай постоянно себя и свои способности. Аллилуйя. Если Павел так стремился, мы тоже должны так стремиться. Аллилуйя. Теперь следующее. В отношении с самим собой другое качество. Это ответственность своим телом. Ответственность. Мы должны иметь ответственность со своим телом. Я это поставить здесь, чтобы поставить баланс между тем, что я говорю сейчас. То есть, с одной стороны, ты должен быть целеустремленным. Ты должен поставить цель перед собой, ты должен постоянно двигаться. Но не забудь, не забудь то, что ты еще живешь в теле. Это когда мы были в Москве, допустим, я, уже работал здесь много. И я просто понимал, что у меня просто не хватает физических сил, делать некоторые вещи. Поэтому я брал с собой сестер,
И брата, который должен молиться, я должен проводить евангелизацию. Это не ждет. Я теперь не могу молиться, я понимаю, я теперь не могу молиться 6 часов или 8 часов. Но все равно мне нужны эти молитвы. Потому что без них ничего не получится. Я не смогу это делать, потому что физически я просто не смогу. Я должен делать то и то. И поэтому что мне делать? Поэтому я окружаю себя людьми, чтобы я не поехал один. Люди, которые должны ходатайствовать за мной в это время. Они должны делать то же самое. Молиться за меня постоянно. То есть покрывать меня в духовном мире. Потому что если я буду стараться это делать сам, сейчас, да, как я приехал, вы даже видели, даже без этого, я приехал то же самое прошлый понедельник, я начал двигаться, бегать туда-сюда. И как голова захватила, мне пришлось попросить у вас, чтобы вы помолились за меня. Потому что я не был ответственен. Чем? Со своим телом. То есть мы должны, Бог создал нас и вложил нас в физическое тело. И эта физическая структура, она не железная, понимаете? Может быть, слишком много давления на нее. Я понимаю, что дух, помазание иногда укрепляет вас. Но это все сказывается потом. Серьезно. И такие помазанники, как Катрин Кульман и так далее, они все умерли, Джон Желек и так далее, они умерли в молодости, потому что они мало отдыхали. Они работали по 16 часов, по 18 часов в сутки. И они помазаны, большие помазаны, они умерли до своего времени, даже не доживая 70 лет, потому что они слишком много работ, слишком много нагрузку взяли на себе. И я думаю, что они тоже проповедовали об этом, как я сейчас. Но все равно нарушили этот режим. Поэтому, потому что им надо окружать себя с людьми, которые должны помогать брать это бремя на себе. Поэтому я постоянно буду двигаться все равно. Но вы должны мне помочь. Я благодарю Бога за однажды подошел ко мне пастор Саша и администратор Саша. Они мне просили, пастор, мы должны тебя освободить от каких-то работы. И делать, давай мы будем делать это. Это хорошо. Поэтому мы воспитываем вас, чтобы вы могли помочь, чтобы я мог однажды какой-то больше расслабиться. Поэтому у нас есть молитвенные группы за пастора, чтобы, я мог хотя бы какой-то вместо дать плод отдохнуть. И поэтому есть это библейский. Потому что это не дух, это плод еще. Амин. Да, ваш дух всегда хочет это делать, но не дайте все рухнуть. Допустим, прошлую пятницу я не была на ночной. И я знал, что Саша администратор, он тоже такой, поэтому это проповедь для тебя тоже. Он бегает туда-сюда, он заканчивает, допустим, ночную молитву, там прыгает, там все делал, и с утра, тут же субботу, начинает бегать до вечера. Не спит, не отдыхает. Это ненормально. Допустим, почему я не была пятницу? Потому что Бог мне серьезно говорит после этого понедельника. Потому что мне надо было субботу пойти 10 утра. На победу, потому что он был праздник. И если бы я пойду на ночной, если бы я был на ночной, это было бы слишком, я бы не мог спать, хорошо, отдохнуть. А я без этого уже устал. И поэтому я остался, Бог говорит, останься дома. Молись чуть-чуть, спи, отдохни, дай плод, отдых. Перегрузка для плоти, это не Бог тебя толкает. Бог хочет, чтобы все было нормально. Поэтому ты хочешь делать все одновременно, ты хочешь быть активным и так далее, но есть граница плоти. Давайте мы все будем не слишком духовные. Да, мы еще здесь на земле. Давайте пустимся чуть-чуть. То есть в обходе, в взаимоотношениях с самим собой, мы должны считаться с плотью. Вы можете читать 1 Коринфянам, 3 глава 16 стих. 1 Коринфянам 3:16. Я быстренько прочту. Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Если кто разорит храм Божий, 17 стих, того покарает Бог, ибо храм Божий свят, а этот храм вы. Вы есть этот храм. Библия говорит, если кто разорит этот храм, Бог покарает его. Поэтому вы сами не имеете права разорять этот храм. А это храм вы, ваше тело, есть храм Божий. Но давайте будем сберегать свое тело тоже. Для служения Божьего, чтобы мы могли дольше ему служить. Амин. Нам не надо слишком много делать. Это
Давайте будем проявлять мудрость. Давайте прочтем песню Псалом 89. Я хочу просто основательно доказать это вам, чтобы вы понимали, что это библейский. Не думайте, что наш пастор становится плоским. Да, это тоже плохо, если я буду только спать и буду только кушать и говорить, что, что-то. Почему я уделяю внимание на это? Потому что я ищу баланс внести. Hello? Я сказал, что у вас должна быть целеустремленность, что вы должны постоянно стремиться вперед, но я просто хочу привести баланс, что да, в духе вы должны себя всегда ставить задачи, некоторые люди не жалеют плод вообще. Жалеете это иногда. 89. Псалом 89. 9 стиха. Все дни наши прошли во гневе твоем. Мы теряем лето наши, как звук. Видите, почему Давид так говорит? Он всю жизнь боролся с Саулом. Он всю жизнь дрался с Саулом. Он всю жизнь в пещерах то спрятался, то укрывался. Он всю жизнь боролся, всю его жизнь. С молодостью он воевал. А потом, когда он уже устарел, он начал обвинять, как будто это Бог виноват. Что все дни наши все дни наши прошли во гневе твоем. Нет, Бог не гневается. Амин. Это неправда. Бог не гневается на нас. Амин. Бог любит нас. Но для него это казалось так. Это, потому что он истощал его плоть, его силы. И он думал, что Бог гневался на него. Но это неправда. Бог любит нас, он дает нам милость и благодать. Аллилуйя. И мы теряем лето наши как звук. 10 стих. Дни лет наши, 70 лет. А при Божьей крепости 80 лет. И самая лучшая пора их, труд и болезнь. Ибо проходят быстро, и мы летим. Кто знает силу гнева твоего и ярость твою, по мере страха твоего. Но 12 стих, обратите внимание. Научи нас, как счислят дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Видите, это молитва. То, что он говорит все, это было его рассуждение. Это была концовка этого всего, что он промолился Богу. То есть, это есть факт. И проблема была в том, что у него этого не было. Чтобы он знал, как счислят его дни. Поэтому он просит у Бога это. Что Господь научи нас, дай нам мудрость, это значит. Дай нам мудрость счислят число дней наши. Потому что для него казалось, что Бог гневается и все летает. Потому что он не успевал считать число дней его. Поэтому это все как самолет. Он говорит, что мы летим. Это правда в какой-то степени. Но, дорогие мои, я молюсь тоже. И я о себе тоже, конечно. Чтобы Бог научил нас счислять число дней наши. Аминь. И если вы считаете число дней ваши, вы будете обращать внимание на ваше тело, что она не машина. Аминь. Мы будем дисциплинированы. Не просто парабашать, но мы будем дать естественные вещи. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Последний пункт. У руководителя самим собой тоже должна быть решительность. И Иаков 1:8. Ты как руководитель, ты должен научиться принимать решения и не качаться туда-сюда, и не колебаться. Ты должен знать, что Бог тебе говорит одновременно. Если ты еще не знаешь, скажи, я еще не знаю. Но когда ты принимаешь решение, ты должен быть твердым. Ты должен научиться быть твердым. 81 глава. Человек с двоящимися мыслями не тверд во всех путях своих. Аминь. Он не тверд, и Библия говорит в другом месте, да не думает такое, что он получит что-нибудь от Бога. А 7 стих. Да не думает такой человек получит что-нибудь от Бога. Если ты человек с моими мыслями, да не думает такой человек, что он получит что-то от Бога. Надо быть твердым. Особенно, когда вы уверены, что Бог уже говорил, если Бог уже сказал, надо быть твердым до конца. Я могу приводить вам многие примеры. Если бы мы не были твердыми, мы бы не были здесь, где мы сейчас, как церковь. Если бы
Те не бил тводим, тебе не бил там, где Бог тебя сейчас употребляет. Некоторые из вас, вы учитесь в библейской школе. Многие люди в церкви, они должны были учиться в библейской школе. Но потому что у них не хватило решительность. Они думают, что будет с моей семьей, что будет с моей работой. Они не могли попасть туда. Они жалеют сейчас. А вы, которые учитесь, вы получаете такую группу, вы благодарите вашу судьбу, что вы попали туда. Многие из вас даже вы уже закончили другие библейские школы раньше. Но потому что вы попали сюда, вы говорите, я не ожидал, слава Богу, что я пришел, видите? Потому что вы были решительными одновременно. Это очень важно, чтобы мы могли добивать успех с Богом. Человек в своем месте ничего не получит. Если Бог тебе говорит что-нибудь о служении или о вещах, которые ты должен делать, быть решительным и двигайся вперед. Если тебе надо согласиться с каким-то лидером или с пастором, подойди к нему, соглашайся с ним и говоришь, Господь мне направляет делать что-то. Бог мне говорит что-то делать. Ты думаешь, это от Бога? Не это делать, пастор? Или какой-то лидер, он говорит тебе, что он думает. И ты двигаешься, как только что ты знаешь, что это от Бога. Не будьте на месте. Будьте решительными. Двигайтесь и исполняйте волю Божью в вашей жизни. Будьте благословенны. Давайте станем.